У каждого наставника свой педагогический стиль. Кто-то ведет урок формально, считая, что сами по себе учебные примеры смогут всему научить. Кто-то более въедлив и настаивает на точном исполнении движений. Но бывают учителя исключительные. Их классы яркие, отличаются удивительной точностью, вне зависимости от способностей студентов. Как правило, эти педагоги до гротеска строги. Лучший пример — знаменитая Сахарова. Плечи, я сказала! Ногу назад возьми. Вперед! Нахалка, раз. Меняй быстро голову, раз. Плечи! Вперед! Плие меняй, дура. Арабеск, раз. Меняй! Но есть и такие учителя, кто учит приемам, приспосабливая структуру отдельного задания и даже целого урока под определенную задачу. Например, могут в середине экзерсиса дать гимнастические упражнения для увеличения амплитуды. Попадая на такое занятие, консервативные коллеги возмущены до предела. Все не так. Почему в начале экзерсиса ноги уже на 90, а гранд-плие берется чуть ли не в самом конце? В действительности, за такими необычными способами надо разглядеть мысль наставника. Зачем мастер это делает? Посмотрите уроков 10, и, может быть, что-то поймете. В балетной технике есть фундаментальные основы. Если они не выполняются верно, то не будет устойчивости, линий и многих других составляющих первоклассного танцовщика. Однако самое плохое в том, что неточности в исполнении этих основ неизбежно приводит к профессиональным травмам. Например, важный прием русской балетной школы – плотный контакт пяток с полом во время плие. Если он выполнен не тщательно, то травма ахиллова сухожилия неизбежна, а перечислять танцевальные неточности придется во всех движениях классического танца. Почему же педагогам так тяжело и порой невозможно добиться единственно верного способа исполнения? Потому что почти все балетные способы движения противоположны жизненным. В рутине дня мы не задумываемся о распределении веса на стопе, о подтягивании тела вверх или о бесконечном разворачивании ног изнутри к наружу. Только герой, обладающий нечеловеческой силой характера, волей и выдержкой, может на часовом уроке двигаться иначе, чем дни, месяцы и годы до этого. И для того, чтобы целый класс исполнил хотя бы простое плие, именно прижимая пятки к полу, нужно невероятное терпение, принципиальность и очень много времени. Педагогическая принципиальность – штука исключительно редкая, и лишь один педагог в моей жизни был ее мастером. Выглядело это так: урок дальше не продолжится, пока мы не сделаем так, как надо. Представьте начало балетного занятия. Разогрев. Стоим в первой позиции, держась руками за палку. Надо исполнить батман-тандю в сторону. Начинается музыкальное вступление. Через секунду хочу начать скользить стопой в сторону, но звучит: «Стоп! Так нельзя! Ты развернул зад к открывающейся ноге. Давай еще раз». Начинаем вновь. И опять: «Стоп! Нельзя приподнять пятку от пола. Надо скользить по нему долго». И вот эти «стоп, стоп, стоп» могли длиться до нескольких минут. Ты стоишь весь вспотевший, еще ничего не сделав. Кажется, что учитель издевается. Называл он это инквизицией. Хотел, чтобы мы любили делать не иначе, как только максимально качественно. И в тот момент мне казалось, что он сумасшедший. Ему просто нравится наше мучение. Много позже, начав преподавать, я понял, что это единственный способ достичь ровности, точности и чистоты исполнения у всего класса. Почему же сегодня невозможно найти такого педагога? А потому что жить хочется. Все эти упорства не проходят бесследно. У него, у мастера педагогической принципиальности, было 3 онкологии. Поэтому ради экономии сил, ради жизни, педагоги преподают так, как это принято, скажем, в Англии. Не настаивают, а лишь предлагают. Конечно, так работать можно. Детские психологи и родители бесконечно рады. Вот только результат у такой балетной педагогики будет поверхностный. А добиваться будут те, у кого помимо данных и способностей есть характер героя и искренняя влюбленность в изнуряющий труд.